Я долго по свету бродил, ища в беспамятстве дорогу. Под светом мнимых лжесветил, пока не обратился к Богу. И я томился по ночам среди мыслей горьких и упрямых, что были мне не по плечам, и состязался в битвах рьяных. Я долго истину искал, и жаждал я добра и света, но мне казалось, что душа была разменной монетой, что попусту идут года средь душ слепых и безучастных. Я Бога проклинал тогда и сущности к Нему причастных. Во мне кричала пустота, звук множился в пустом сосуде. Ведь, как известно, тот, кто пуст, тот громче всех и больше судит. Я обращался ко всему и разные учил писания, на ощупь протарял тропу духовного самопознания. И с каждым вздохом, шагом, днем свои я заполнял пустоты. Я больше думать стал о нем, как о предвестнике свободы. Уже так громко не кричал и полюбил уединение. И всем предателям, врагам было даровано прощение. И научился я любви, себя безропотно вверяя в те руки, что глаза мои блаженным светом наполняли. И через мучение духа, и через тернии ума до моего земного слуха дошла небесная молва. И вот в морщинах и седой стою я на краю обрыва, не полный, но и не пустой, без боли, горечи, надрыва. И разливалась тишина по моим венам утомленным. Стоял избивший жизнь до дна, но все еще в нее влюбленный. Я оглянусь на этот путь, что полон был противоречий, и замолчу, чтобы уснуть. Бесконечность.